Здравствуйте, на связи мастерская Влада Евгеньевича. Продолжаем собирать токарный станок 1М61. Собрал за пару дней я коробку скоростей. Как бы все крутится, все работает. Чуть-чуть, конечно, я дал маху при съеме копировальных дисков. Я не отметил их расположение между собой. Ну и как бы так пришлось несколько раз с методом тыка пробовать, для того, чтобы все это собиралось. Ну так, в принципе, все работает, все входит в зацепление. С учетом того, что без масла, естественно, оно работает все гораздо сложнее. Ну, так, в принципе, добился определенных успехов в зацеплении шестеренок. То есть, конечно, так как было и стало небо и земля, ну, естественно, отверстия, которые были раньше, но они никак не совпадают с теми, как должно быть. То есть сверлили, я так понимаю, абы как сверлили. Вот эта вот трабла с шестереночкой, вот этой, что я показывал в предыдущем видео, которая должна была стоять по паспорту в одном направлении, а у меня стояла в другом, и я поставил как сознательный механик согласно мануалу, получается, оказалась ошибкой. То есть в том положении она не входила в зацепление. Пришлось снимать опять, вытаскивать весь этот вал и менять ее назад, как она и стояла раньше. То есть сейчас все работает нормально. Подшипники шпиндельные нашел. Вот передний поляк, задний советских времен. То есть как бы почему пошли под замену? Потому что передний, я когда покупал станок, и человек, который на нем работал, мне рассказывал, что так в принципе проблем особых не было, но был небольшое дробление, дрожь, то есть что-то со шпинделем, какие-то проблемы, поэтому как бы решили от него отказаться. Была возможность взять такой точно, но в лучшем состоянии. Они этот продали, а на его место поставили такой точно. Когда я разобрал, получилось, что масла не было. На предыдущем видео там фотографии были, как оно выглядело он после покупки станок. То есть там масло было так, одно название внизу, там какие-то капельки были. То есть, соответственно, шпиндель работал на сухую, подачи через верх на подшипник не было. Ну, он просто перегрелся и лопнул сепаратор. Соответственно, лопнул сепаратор, пошло дробление. Ну, в любом случае, не соответствовали эксплуатация, не соответствовала нормам, и получилось то, что и должно было получиться. С задним подшипником вообще интересная была история. То есть он стоял здесь, обычный конусный. Вот этот, что я купил, он с бортиком. Вот этот бортик, а потом пошел конус. То есть, когда я покупал, взял, скачал с интернета паспорт. В паспорте там есть таблица подшипников коробки скоростей. И по вот этому бумаге по этой распечатанной я приехал на базар и сделал заказ полностью всех подшипников. И согласно номеру мне дали вот этот подшипник. Я сравнил с тем, что у меня был. Говорю, они разные. Ну, как бы мне сказали, вот то, что написано, то мы и привезли. Ну, естественно, я взял, не ошибся. Почему? Потому что был вставлен, непонятно, что сюда было вставлено, непонятно откуда, где-то он у меня лежит. Надо будет посмотреть ради интереса, что за номер. Так что с этими решили. Шпиндель. Что касается шпинделя. Было видео по сборке 1М61. Там человек рассказывал, что нужно ставить передний подшипник циферками на улицу. То есть, как бы вот туда вниз должны циферки смотреть. На польском подшипнике получается все наоборот. То есть, я его просто пробно от руки поставил.
буквы идут внутрь. Задом наперед его поставить, я не знаю, как можно ошибиться. Здесь идет на посадочной месте небольшой конус. И, соответственно, на подшипнике тоже конус. И как бы поставить его задом наперед, ну нереально. Хотя есть, там, почитал на форумах, что люди ставят задом наперед. Ну, то есть, вот это как бы обращайте внимание. Ну, так, в принципе, все. Думал собрать быстрее, быстрее не получилось. Думал, тут пару дней соберу это, потом займусь уже как бы гитарой, фартуком, коробкой подач. Ну, как обычно, дома не дают расслабиться. То машина поломалась, пока нашли проблему, пока сделали диагностику, пока нашли, кто будет ремонтировать. В результате пришлось ремонтировать самому, потому что все у нас или заняты, или просто делают вид, что заняты, они хотят делать то, что они никогда не делали, а надо подумать чуть-чуть головой. Ну, потерял время на это, потом пару дней ушло на обрезку деревьев, потому что тоже в частном секторе надо ухаживать и за садом, и за огородом. Ну, огород — это так название громкое, но в любом случае деревья и кусты надо обрезать каждый год. Почему? Потому что тогда будет нормальный урожай, тогда и во дворе будет нормально, а не как в джунглях. Поэтому на все это тратится время. На работе, конечно, когда работаешь проще. Утром уехал, вечером приехал, все, выходные, что успел, то сделал, не успел, не успел. А тут утром встал, то вспомнил, то на базар надо съездить, то сюда надо, то докупить, то докупить. То есть постоянно какие-то... Ну, а что делать? Ты ж не пролежал на диване, не проспал. В любом случае, то надо делать, и это надо делать. Ну, как правило, то, что планируешь, не всегда получается. Так, ну, самое интересное, что выявилось. Все было в мазуте, когда я его разбирал. Все было в дегте. То есть, в результате сейчас разборка показала вот такую проблему. То есть, съедены шлицы на валу. Получается, смысл в чем? То есть, что-то сначала разбило, что-то в конце. То есть, вот снаружи шкив имеет вот вполне достойную шлицевую группу. То есть, а внутри мы видим уже совсем другую картину. Тут уже разбито, и так душевно разбито. И, соответственно, на чем-то появилось биение, и оно друг другу расклепало, разбило все это дело, потому что весь шкив идет алюминиевый, а вот эта вот штука идет стальная. Не знаю, так должно быть, или это уже что-то колхозил, но в результате вот такое вот дело. Ну, допустим, здесь больших проблем я не вижу, это просто наварю полуавтоматом, а потом профрезерую. А вот здесь, честно говоря, не знаю. Надо будет снимать и, наверное, делать новый. Потому что наваривать внутри. Ну, еще посоветуюсь, может кто-то что-то подскажет. Но в любом случае ставить. Понятно, что оно встанет, будет какое-то время работать. Но, опять же, потом это все дело разлетится, разобьется, а потом это все доставать. Почему? Потому что я еще не фиксировал болтики вот эти вот. Потому что я говорил или не говорил, я не помню. Я проволоки ставить не буду фиксирующие, как они раньше стояли. Потому что они практически половина валялась при разборке, оборванные или просто раскрученные на дне. И вместе с ними половина этих гужончиков, вон они у меня собраны. То, что валялось внизу, они отваливались, их ставили новые. То есть, я так делать не буду. Я поставлю на съемный герметик резьбы, фиксатор резьбы. Но для этого надо все, чтобы уже было в нормальном состоянии, все рабочее, то есть поставлю шпиндель. Я думаю, что он мне не будет мешать это сделать. Ну, а может, не буду ставить, может, хотя бы примерю. Ну, пока что вот этот вал надо будет в любом случае снимать. Он
снимается нормально, то есть вот это надо будет вытащить вот эту штуку. Шестеренки не фиксируются, они просто сойдут, вот его надо будет снять. И с ним надо будет поработать. А потом уже все это дело зафиксировать и оставить до лучших. Да не до лучших, я думаю, что надолго уже это все дело хватит. Если оно в ужасных условиях, без масла, без ничего работало столько лет, то я думаю, после переборки и после нормального отношения к нему, я думаю, что он будет работать долгие годы. Продавать я его не планирую. Почему? Потому что я не вижу смысла покупать себе какие-то 16К20, 1К62, вот как мне говорили, не знаю, мне вот в принципе вполне устраивает габариты, высота над станиной, длина станины, то есть мощность в первую очередь меня устраивает двигателя. Почему? Потому что у нас в Украине как бы тарифы на электроэнергию растут постоянно, и я думаю, что это будет тенденция продолжаться, поэтому, ну, как и во всем мире, все дорожает, ну, куда деваться. Ну, и при этом цену на работу или какие-то услуги поднимать каждый год я не вижу возможности в этом, то есть, потому что народ как бы у нас не сильно богатеет каждый год. Почему? Потому что все дорожает, жизнь дорожает, ну, это уже дело десятое. Поэтому чем экономичней, тем лучше. Весь мир привык экономить. Мы от Советского Союза взяли плохую себе привычку, что все можно так, это все трах-бах, ни за что не платить. Но все, к сожалению, стоит денег, поэтому надо экономно относиться и к энергоресурсам. Поэтому в этом смысле этот станок очень меня устраивает по всем параметрам. 4 киловатт или 11 киловатт, как в 1К62 или 10, там я не помню, ну, разница ощутимая. Так что вот такие вот дела. Будем думать, что делать с вот этими вот вопросами, а потом уже заниматься сбором. Ну, фартук, в принципе, скажу честно, в вполне достойном состоянии, хотя масла тоже там никогда не было. Ну, я думаю, что на нем просто не была такая нагрузка какая-то большая. Так, в принципе, все в нормальном состоянии. Не знаю, буду ли я его разбирать или не буду. Честно говоря, большого желания нету. Его, ну, вот этот сниму штурвал. Вот это закрою. Вот это сниму. Прочухаю его, промою. Покрашу. И будем ставить. Ну, коробку я показывал. Коробка, в принципе, тоже в нормальном состоянии. Я заднюю крышку посадил на гермет. Почему? Потому что с нее текло. Ну, так, в принципе, состояние шестеренок вполне нормальное. Зацепление идет тоже довольно-таки неплохо, хотя вот многие писали, что с коробкой подач больше проблем. Ну, я не знаю, у меня, может быть, повезло, может быть. Оно на всех так, люди, может, придираются к чему-то. Ну, в любом случае, я ее не готов разбирать. Так, в ту часть я заднюю крышку, когда снимал, естественно, промыл, протер, вон герметика следы. Эту буду ставить крышку уже на прокладку и гермет, потому что задняя стояла просто на гермете, точнее она, я вот не помню, по-моему, просто она стояла и потекала. Это текло хорошо с нее, тут видны были, когда я снял крышку, поэтому ее поставим на прокладку и гермет. Ну, вот так вот, все, смотрите, все нормально работает. Не будем ее разбирать.
покрасим. Ну, вот это внутреннюю часть промою, чтобы не было бронзовой стружки. Работали на нем, я так понимаю, по бронзе. И, соответственно, везде эта стружка. Поэтому все это вымываем, красим и ставим. Все, спасибо.